Мои дорогие, доброе утро. Из Хелшин. С вами снова Лейла, и вы на канале Как-то так у Лейлы. И я снова на раннем рынке. Сколько ваш мандарин? 85. Оптом, да? И в розницу? Оптом надо. А вообще? В розницу? Еще оптом 80. Оптом 80. Настя. Как купил, так продал. И убежал. Зато деньги ему было. Деньги было. Да, у него деньги готовы. Но это деньги, знаешь, не вечные. Какая не вещь, на тот цвет он отчаянно, на этот цвет Туда, он туда нормально. уйдет он. Она вот А облепиха сколько? 400. 400? Burada şekil çek. Капуста, ходеха, обычная капуста. Ой, листой Валя, 50 рублей. 50 рублей. Но ей дикие. Да, и дикие. Помидоры 50. Это местные наши? Это грунтовые, наши, местные, с прохладного. Помидор. А, с прохладными. Ну, ваялга ержат. Волга, помидор. Куда? А, да, я не уже. Куда? Это летом. Кезик был, бак, ваялга был. Идеальный помидорин остался. А лук почем? 65. Морковь? Морковь 35. 35? Извини, что спрашиваю. Ничего страшного. Свекла? Нельзя, свекла 45. А тыква? Свекла 25. Так, девочки, это у нас соседи с Кабарды привезли нам вот такую вот красоту. И сколько зеленые помидоры? Помидоры вот большие, 10 килограмм, он стоит 850. 10 килограмм, это недорого. Малина чисто по-домашнему. Смотрите сами, как малина, не сок, а чистое варенье. Это стоит 200 рублей. 200, да? Вот. Ну, правда, есть чуть подешевле, но они как сок, это уже другое, Не то, да? подделка Ага. какой-то. Вот. А это сыр какой? Что Это за сыр Адыгея. Адыгейский, да? Да, О, адыгейская. адыгейский вкусный Сыры бывает. И сколько стоит? полусоленое из цельного молока. И сколько он стоит? Он стоит 370. Есть 350, чуть менее жирность. И полусоленое тоже. Вот. Есть в дорогу вот такие сыры, абсолютно качество бесподобное. И в дорогу, и в любом месте он хранится, и везти удобно. Вот. Сулугуни также есть А хорошие. сулугуни сколько ваш? Сулугуни 750. Вот. Это сулугуни копченая, тоже Какая 700, косичка 750. Вот. Это сметана домашняя. Домашняя домашняя? сметана 300 рублей. Там сколько, 800 грамм? Нет, здесь по килограмму. Килограмм. Килограмм 300 рублей. Это топленое масло, чисто натуральное. А это что вот сыр? Это кабардинский сыр. Копченый, да? Копченый кабардинский сыр. Это домашнее сливочное масло, да? Вот это масло домашнее. И сколько домашнее сливочное? Оторваться невозможно будет. Вот до того он чисто натуральный. Без запаха, без ничего. Сколько Очень он? вкусное. Килограмм 750. Что-то я вас раньше здесь не видела у нас. А? Вы не ездили раньше, да? Раньше не бывали? Мы Я что-то вас не видела. работаем здесь, но трудно очень. Мы не Ездить сможем. трудно, наверное. Но кому-то поручить могла бы, если кто хочет заниматься этим. Вот это все со специями. Это же без тоже специй. сыр? Это карандаши называются. Но это же сыр? Сыр, копченый сыр. Такой я Это вообще не видела. походное. И молодежное, походное карандаши. Балыковый. Вот. Он Это тоже сыр, да? какая вам. Сыр такой интересный. Ага. Как сулугуни тоже получается, да? Это сулугуни. Это и есть сулугуни. Ага. Это и есть сулугуни. Ага. Оно бесподобное, вкусное. Ну хорошо. Чтобы вы продали весь товар сегодня. Спасибо большое.
А сколько ваш мандарин? Ящик надо или килограмм? Килограмм. Килограмм по 90 это. А откуда они? Эти 75, эти все турецкие. Турецкие. Почем мандарин? Айва, сколько ваша? Нет, вроде. 90? А хурма? Хума 70. 70. А? Репортаж yok Хума. Да. Сколько ваш виноград? А, Виноград. черный? Да. 110. Пели тоже 100 рублей. Вот посмотри. 100 рублей? Да, да, посмотри, какой хороший. Молодец, молодец. Вот так надо. Почем твой мандарин? Мандарин 85. Kivi minsam. Девочки, огурцы в какую цену? Огурцы 150, вот эти чеченские, вот эти вот по 130 рублей. Эти 120. Я дико пошла, домашка хорошая. А зеленые помидоры в какую цену? Все? Hadi simah düşer. O simah da hatmış jahat. Гуштяхат, а? Söyledik derecim ha sat bak. Что он аснимах O да? simah düşer. Я да. Чего куда? Hayır, simah mı? Никогда да асага хатреш сима. Садка вперед, назад. Так нормально? Садка вперед, назад. Каждый на каждого. Это нормально. А мне говорят, мандарин. Осторожно, сестра, не надо. Что там упало? Так, я приехала с рынка, а у меня в гостях, как видите, кто у меня в гостях? Ты. Ты кто такая? Аишка, как тебя зовут? Как тебя зовут? Привет, Ал. Привет. Так, привезли ее тоже. Но уже звонит мама, что едет обратно домой. Так, друзья, на рынке тоже поснимала немножечко. Много снимать не стала, потому что времени не очень много. Но и сразу же покажу, что же я купила. Купила совсем ничего, но, как всегда, потратила много. Так, купила мясо, вырезку. Вот такую вот. Это шейная вырезка. У меня заказ. Поэтому купила, ну, тут чуть больше, чем для заказа мне нужно. 6 килограмм мяса по 400 рублей. Купила вот такие вот крылышки. В тот раз они там у них стоили 200 рублей. Сегодня она отдала мне по 150, потому что рынок закрывался. По 150. Вы знаете, что я покупаю всегда вот эти вот спинки с ребрышками. Сегодня они тоже были по 50, в тот раз 60. Если честно, во-первых, они бюджетные, во-вторых, просто у меня их очень любят. И мама, вроде бы там и мяса нет, но все равно мама их обожает. И мальчики, если его пожарить в духовке. Так, значит, тыква была 25 рублей, не знаю, купила. Посмотрим, если будет хорошая, еще у него куплю. Заверял он, что она очень хорошая, я будь здорова. Так, болгарский перчик, горький перец. И зеленые помидорки я купила для салата. Не знаю, хочу попробовать. В группе девчонки говорили, что он очень вкусный, но рискнула. Помидоры, правда, не очень дорогие. 50 рублей только. Но вот болгарский перец, хоть он и не важный, но стоил 130 рублей. Ну, в принципе, ничего, нормально. Горький стоил 80. Купила нам риску белую и черную. Тоже мы ее любим
зимой я ее часто покупаю со свежей сметанкой, все едят хорошо. По 50 рублей килограмм была. Купила вот такой вот красный лук, тоже в салате мне он нравится. Стоил 55 рублей. Ну, это на сдаче свеколка по 40 рублей, хотя нужно было и побольше взять, но таскать сумки просто не захотела. Со мной сегодня никого не было. Все это подносила к такси. Поэтому сами видите, что все это все-таки таскать неудобно. Подносила туда к оператору, там ставила. Так, купила бананы бабушке, маме. Бананы и мандарины она очень любит. Купила мандарины. Бананы стоили 80 рублей килограмм. Мандарины стоили 90 рублей килограмм. И купила вот такие вот гранаты тоже за 80 рублей килограмм. Так, что еще? Все. Капуста. Мне нужна была капуста. У меня есть для себя капуста, но мне так на голубцы показалось, что она не очень-то важная, поэтому купила капусту. На заказ мне нужна капуста. Купила вот такие вот пакеты 100 штук. На работу мальчику нужны бывают, ну, еду брать. И купила вот такие вот контейнеры по 15 рублей, тоже 10 штук. Вот и вся моя покупка. Ну, а денег нету, короче говоря. Вот так вот, друзья. Так, друзья, ну с мертвой точки немножко кухня у меня как бы сдвигается. Стены уже подсохли. Джабраил сейчас положил сетку на нее и замазывает, короче, эту сетку. Вот она, сеточка. Долгоиграющий ремонт, конечно, получился. Так, ну вот, друзья, детей увезли, я перемыла посуду. Это надо занести в новый дом. Обычно я такую посуду заношу туда. Здесь ее пока тем более ставить негде. И помните, я вчера показала, как я взбивала масло. Это вот эти вот 4 кружочка таких. И решила взбить остальное, что у меня была сметанка. Вот только что взбила. И вот положила в холодную воду. Просто было, я же спрашивала, буду показывать или нет, был комментарий, чтобы показать, как перетапливаю масло. Я сейчас поставлю перетапливать масло и займусь своими, короче говоря, мясом, курями. Сейчас это все подключу, но сначала поставлю мясо. Хотела вам показать. Сейчас я это из холодной воды отожму, взвешу, и мы посмотрим. Я вообще-то никогда не смотрела, сколько из чего получается у меня. Никогда не смотрю, сколько у меня сметаны из 10 литров, например, выходит. И никогда не смотрела, сколько из сливочного масла выходит топленое. А мы, надеюсь, сейчас, ну, сегодня я вот хочу посмотреть. Сейчас я взвешу все, потом вам скажу, мои хорошие. Немножко мне сегодня не здоровилось с утра. Хотя я даже и на рынок поехала, но думала, вот-вот перестанет болеть, не знаю. Ужасная боль была в шее, но сейчас уже, алхамдулилла, лучше, и обезболивающие, и разные мази, оно немного полегче. Вот крем Долгит мне посоветовали, у меня девочки в группе, вот помазала один раз, стало лучше, но через какое-то время снова была боль, еще раз намазала, и все-таки дела меня ждут. Перемыла всю посуду, сделала все, что мне надо, помыла за Джабраилом, он стену сегодня штукатурил, как я вам показывала. И вот теперь мне нужно уже заняться своими покупками. Поставила просто на холод и курочек, и спиночки, которые я покупала. Я еще купила кур, я вам сейчас покажу. Заказывала, мне моя знакомая привезла их. Ну, сейчас немножко полегче, поэтому дела ждут, нужно сделать. Ну все, друзья. Ну вот, друзья, взвесила я масло, поставила на огонь. У меня тут получилось кило 650 сливочного масла. Ну и посмотрим, сколько у нас выйдет топленого. Пока я поставила на сильный огонь, как только начнет, ну, как это все растопится, поставлю газ, уменьшу, у нас совсем слабенький, и оно будет топиться. Ну, по ходу я понемножечку буду подключаться и показывать, в каком оно состоянии. И вот как только оно растопится, я просто засеку время, может быть, кому-то будет интересно, наверное. Ну вот, буквально минут 5 не прошло, масло уже закипело, я сейчас убавляю газ
совсем до последнего, как бы, вот. Теперь будет стоять. Сейчас засеку время. Так, смотрю на этих часах. Все. Засекли время. Сейчас 22 часа и 27 минут, друзья. Ну и будем смотреть дальше. Пока вот минут 15-20 я ничего с ним делать не буду. А потом покажу вам. Так, ну вот минут 20 варится наше масло. Сейчас я, как видите, посолила чуть-чуть. Ну, в принципе, оно не будет долго стоять, но тем не менее. Обычно я немножечко присаливаю масло для того, чтобы оно как бы не портилось, во-первых. И вот иногда даже посолила, и начинается осадок идти вниз. И немножечко вот так вот, ну, как бы сколько, ну, столовую ложку, наверное, вот на это кило 600 насыплю муки. Тоже вот осадок будет садиться вниз быстрее, и масло будет лучше перетапливаться. И теперь пускай топится дальше. Пока я чищу куру, надо перетопиться. Я сейчас опалила их, очистила, сейчас буду разделывать. Ну, а тем временем масло у нас почти готово, как видите. Вот. Вот эти вот хлопья, я их, ну, буквально только что перемешала, поэтому вот эти хлопья должны опуститься ко дну. Видите, масло какое прозрачное, светленькое. Вот сейчас хлопья опустятся ко дну, и масло будет готово наше. Так, ну и вот, видите, друзья, все уже опустилось. Масло готово. Посмотрите, какое оно прозрачное. Прошел ровно час после того, как масло закипело у меня. И оно готово. Ну, буквально еще минут 5 оно у меня покипит. Не хочу, чтобы оно перекипало и становилось темным. Видите, сейчас вот это все еще немножечко опустится, и масло наше готово. С баночки быстро приготовлю, чтобы я обычно заливаю горячим и закатываю. Так, и вот видите, все на этой стадии я выключу газ. Все, масло готово, оно прозрачное. Сейчас кипение перестанет, и мы будем его наливать в баночки. Я решила их залить в пол-литровые баночки. Все равно я его буду использовать. Как бы часто пеку лепешки, и оно мне нужно. Так, и вот видите, кипение прекратилось. И вот такое вот чистейшее масло у нас получилось. Теперь я его буду сцеживать. Ставить штатив тоже не хочется, просто немножко вам покажу. Вот так вот прямо в баночку я буду его процеживать. Железная ситечка. Ну и вот такое вот масло получилось у меня, девчонки, друзья, короче говоря. Вот 700-граммовая банка, пол-литровая банка, ну и вот столько. Ну, считайте, 2 700-граммовые, наверное, да, или 200 грамм будет? Нет, не будет. Не будет. Где-то кило 200, кило 300 получилось. Ну, не кило 300, а литр и 300 миллилитров получилось с кило 650 сливочного масла у меня. Вот теперь я эту банку закатала, это просто закручу. И вот еще что, друзья, вот, это не подгорело, видите, ну чуть-чуть, но это все ничего страшного. Вот этот вот осадок очень любят мои сыновья, как мои мальчики.
особенно старший. Он мне говорит, мама, будет лок? Мы его называем лок. Как он называется по-русски, я, к сожалению, не знаю. Вот. Еще немножко маслица. Я солью, слишком жирное. Они не будут. Вот сюда, короче говоря, я сейчас переложу и покажу. Друзья, это очень вкусно. Конечно, это жирно, но немножко поесть можно. С хлебом. Макать туда хлеб или намазывать на хлеб. И очень вкусно. Масло прям пахнет очень-очень вкусно, потому что сметанка, во-первых, была свежая. И масло тоже свежее и красивое. И полезное, и домашнее, без всяких химикатов. Ну вот так. Сегодня на рынке стоило, между прочим, я спрашивала, 3-литровый баллон стоил 1500. А там получается больше 3 литров масла. Если литровыми банками заливать, то в 3-литровом баллоне помещается 3,5 литра масла. Ну вот, друзья, значит, масло у нас варится. Я, как сказала, я чувствую себя намного уже лучше. Мазь помогла. Спасибо, девочки, мне посоветовали. Может быть, кому-то поможет. Сейчас я вам покажу. Очень хорошо обезболила. Крем Долгит. Вот такой вот желтой упаковки. Девочки из моей, можно сказать, из моей банды, группы в WhatsApp посоветовали. Обезболивает хорошо. Но это, конечно, наверное, не, как бы не... Сейчас я прочитаю, не читала. Не лечебная, а, скорее всего, просто обезболивающая мазь, потому что боль снимает практически сразу. Да. Ну, хотя нет, противовоспалительное, противотечное действие, да. Тут есть, значит, ибупрофен, оказывает местное обезболивающее, противовоспалительное и противоотечные действия. Нет, все-таки лечебное, поэтому не знаю. Ну вот сегодня 2-й раз к вам намазала, вроде бы намного легче. И выпила еще, конечно, таблетку ибупрофена. И почему-то я не знаю, вот эта вот боль сегодняшняя в шее, какие-то побочные эффекты на глаза. Но я все равно, в принципе, вы меня когда-то еще видели в глазах, в очках для дальних очках. Но какое-то время они мне почему-то были не нужны, не знаю. А сегодня такой дискомфорт в глазах, что они мне просто бывают нужны. Поэтому одела. Яблоки глаз что-то немножко побаливает. Вот, то ли вот я от перенапряжения, что шея болела. Ну, ладно, не будем о болезнях, все хорошо. У нас все хорошо. Сейчас опущу камеру и покажу вам кур, которых сегодня купила мне, как я сказала, мне привезли. Ну, не привезли. Да, в принципе, да, привезли. Моя знакомая. Так, наверное, будет все видно. Моська ждет, видите, курочку. Все видно. Так, ну, со зрением тоже нужно все-таки справляться. Вот так, наверное. Вы меня извините, я вас немножко шатаю. Все видно. Вот так. Вот, друзья, и мне не начинают писать, когда я покупаю кур или что-то. У вас же есть свое хозяйство. Почему вы покупаете? Дело в том, что, во-первых, да, у меня есть хозяйство, конечно, есть кур, но их не очень много. И мне просто не хватит их, если я начну их всех резать. Я их понемножечку иногда вот режу, варю, но видите, сегодня очень хорошие куры. Вот мне моя знакомая их так выбрала. Тут вот по 2600, по 2500 каждая курица. И одна тушка, не килограмм, девочки, а одна тушка у нас стоит вот 430 рублей. И купила я еще вот, ну, ей же сказала, чтобы она мне привезла потрошки. Тут печень и, ну, печень, сердечки и эти желудочки. Тут 4 килограмма. Короче, по 70 рублей. Сейчас мы будем с вами их чистить. Ну, тут есть немножко перышки.
поотрываем эти перышки, опалим их вот таким вот инструментом, опаливателем, разделаем и положим в холодильник. Ну, конечно, хоть я и говорю мы с вами, я этого вам не буду показывать, тянуть вас. Понемножку так вот. Вот, видите, немного осталось тут почистить. Это куры фермерские, друзья. Они не, как видите, такие не будут. Дело в том, что вот многие, я читаю, смотрю и общаемся как-то, даже наши вот девчонки некоторые, что занимаются бройлерами. Но я как-то тоже хотела и занималась, и были у меня и такие обычные бройлеры, и были бройлеры французские. Но дело в том, что держать бройлеров по нашим расценкам совершенно невыгодно, потому что по-любому бройлеров нужно кормить своим бройлерным кормом. На обычном корме они все равно не будут такими. И поэтому, как мне показалось, какая разница, что я их буду кормить тем же бройлерным кормом, что и фермеры. И никакой выгоды мне нет, от этого нет, что я их держу, потому что, ну, буквально, вы знаете, какие-то копейки там остаются. Просто за счет того, что фермеры содержат их в большом количестве, они имеют прибыль. А меньше 500 штук их держать невыгодно. Ну, чтобы была прибыль какая-то, я имею в виду. Когда я покупала эти цыплят, когда я вот общалась с заводчиками кур, он мне объяснил, что, в принципе, вот так вот штук 10, 15, 20, ну, 50, 100 даже невыгодно на продажу. Если для себя, то да, просто ради интереса ходит. Как бы. И я, как я говорю, я разводила, я выращивала, у меня прекрасно получались, все было хорошо, но легче купить, чем ими заниматься. Это однозначно. По крайней мере, пока у нас. Ну, конечно, если там где-то стоят они очень дорого, там, я вот еще, у меня есть такая группа в WhatsApp птицеводческая, а там сидят заводчики птиц из разных регионов, у них и килограмм и 350 бройлер я сегодня видела, и 340, и 280, так что вот им, наверное, как-то еще и выгодно держать. А тут у нас лучше ее купить. По крайней мере, до сих пор тем более было лучше, потому что у нас одна тушка курицы стоила буквально до недавнего времени 250-270 потолок. На. Так что вот так вот, друзья. А в этом году у меня вообще домашние птицы не очень много. Я как-то закладывала уже 150 штук яиц в инкубатор, и у меня на 2 суток выключили свет, этот вывод пропал, я больше вот как-то настроение пропало, и больше и в инкубатор не положила, и как-то оттягивала, думаю, ну вот сейчас возьму, хотя бы месячных или 2-месячных цыплят, так и пропустила, лето не покупала. Видите, когда у меня их мало, и птица дорогая, а то она так, в принципе, у нас и стоила копейки, можно сказать. Ну, что бы мы ни говорили, значит, так суждено было. На будущий год, если будем живы, разведем побольше птицы. Вот так вот. Ну все, сейчас я пока отключусь. Как видите, одну курочку я почистила, пока с вами пообщалась. Теперь покажу, как я их опаливаю. Разделывать наших кур. Так, я хочу отдельно грудки оставить, ну, может быть, котлетки, может быть, что-то. Ну, сегодня перекручивать не буду, а просто оставлю отдельно грудки. И, наверное, 2 курочки я замариную сразу же, чтобы были готовые. Не размораживая, чтобы я могла... Ну, Каспер, я вам же все обрезки дала. Чтобы не размораживая, все-таки
Ну, можно было сразу запечь. 2 замариную, а 3 так положу. Потому что, может быть, там буду готовить с грибами или еще как-то. Не жареные. Но курочки, конечно, хорошие. Вес хороший, куры хорошие. Кастель, ну иди, пожалуйста. Давай я тебе еще, да, кожицу с шеи. Ну пойдем, на, иди. Моська, ты тоже не наелся, да? Ну пойдем, мы тебе легкое едим. На. Так, ну вот видите, друзья, 5 курочек, целый таз огромное мясо. Все, я их разделала, почистила, теперь будем их мыть, немножко обсушу и по кулечкам. Так, ну теперь очередь пришла крылышек и вот этих вот спинок. Все, сейчас я их опалила, сейчас помою и тоже положу в холодильник. Некоторые спинки замариную, а крылышки нет, потому что я еще не решила, что буду готовить из этих крылышек. Так, друзья, ну вот, короче, я уже все перемыла, и потрошки, и курочки, и, как видели, и спинки, и все. Короче, здесь у меня 3 курочки, друзья, их я хочу замариновать. Замариновать, чтобы они у меня были готовы, ну, я их не буду пока жарить. Я их замариную сегодня, оставлю на ночь, а завтра положу в холодильник и все. Даже не в холодильник, а в морозильник. И они у меня будут готовы как бы для того, чтобы ну, жарить. Все достала, пожарила, поставила, как я говорила, чтобы были готовы. Чтобы не ждать маринада, чтобы не ждать, чтобы размораживались. Потому что кто его знает, гости придут, или дома надо быстренько сделать что-то. Достала, положила в духовку и все. Так, что к чему, зачем, я напишу в описании. Маринад. Ну, это обычный мой маринад, как бы. Тут красный перец, паприка. Еще у меня какая-то зеленая аджика оказалась. Мне Танзила привозила, тоже добавила, запах очень такой пахучий, хороший. Соль. Добавила чесночный перец. К сожалению, друзья, у меня не сохранился пакетик. Меня просят показать его, я куплю и обязательно вам покажу. Обязательно. Так, все. И добавлю немножко соевого соуса. И все, я поставлю просто на улицу, прикрою, закрою. Ну, поставлю большую кастрюлю у меня, чтобы закрою плотно, чтобы на холод она пропитается, и потом в морозилку. Просто когда, если я сейчас положу в морозилку, все-таки маринад мне не кажется, что пропитается, потому что он быстро замерзнет. Все, так, теперь это уже то же самое нужно. Но в этой чашке я ее не перемешаю. Так, по-моему, побольше. Ой-ой-ой. Больше нет. Нет, давайте я вот так вот сделаю. Мешать будет удобнее. Ну и
то же самое. Так, ну вот так вот приготовила я. Это у меня потрошки. Отдельно отделила печенку от желудочков и сердечек. Значит, это у меня 2 курочки по 1 курочке. Это для варки. Ну, когда будем варить с картофельной подливой, с галушками, хочу, если что. Это просто крылышки я разделила на 2 пакетика, на 2 раза. Но эта грудка, я ее сегодня не буду с ней ничего делать. Ну и замораживать, друзья, не буду. Положу на сегодня в холодильник. А утром, наверное, половину перекручу, а половину грудки оставлю, чтобы потом, ну, что-то из нее делать. Не хочу из всего делать фарш, как бы. Потому что есть много блюд, которых можно сделать, ну, нарезав или даже отбив. Так что там посмотрим по ходу, что мы будем делать. Сейчас это все я сложу в холодильник. На сегодня еще у меня осталось мясо. Не разделала я мясо. Перекрутить мясо, но готовить сегодня не буду. Уже поздно. Лягу, отдохну. И да, друзья, вот уже сколько я работаю, шея пока не болит. Долгит 2 раза. Вот я намазала долгитом, все-таки помогло. Спасибо большое Татьяне, которая мне посоветовала его. Так, ну все.